Говори правильно. Звук «с». Эта презентация преследует три цели: научить ребенка правильно произносить звуки, пополнить словарный запас сад, сани, сажа, сайка, сахар, самолет, салют, сатин, салат, санитарка, салфетки, сапоги, салфетка, самовар, сарафан, соловей, собака, солонка, сапер, лиса,
Оса. Гусак. Кусает. Посадка. Полоса. Роса. Касса. Колбаса. Коса. Сын. Сова. Проса. Мясо. Сыр. Сыч. Сыт. Сырки. Весы. Посылка. Босые. Косынка. Осы. Бусы. Усы.
коси, матроси, автобуси, волоси, рельсы, русые волосы, сом, сокол, сопка, сода, соль, сок, соболь, колесо, поясок, носок, рассольник, фасоль, песок, сук, суд, суп, судно, сумка,
судак,